Цей понтонний міст у мікрорайоні Черевківка не єдиний, проте дуже популярний та затребуваний. Кожного дня ним пересуваються десятки людей. Та останнім часом це стало майже неможливе. Металеві перила, невідомі умільці, порізали на металобрухт. Дерев'яні дошки прогнили, а міст перетворився на своєрідну смугу перешкод. Тут пішки ходити стало небезпечно, бідкаються місцеві жителі, а деякі примудрялися ще й їздити чим остаточно погіршили ситуацію. «Коли їде тут все». Все в ту сторону пошли, др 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 мотоцикл. Вибрацию сделал он досток. Доски поставилась, пришли рыбаки. Раз, два, пока скидали доски, поплывли. У леса опять это же легкое, а тарах, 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 понимаешь? А мотоцикл, тарах-тарах-тарах-тарах, понимаешь? А гвозди-то какие? І сюди туди доска пішла. збудований кілька десятків років тому. Понтонний міст за радянських часів утримувався на балансі тутешніх підприємств. Завжди був доглянутий і відремонтований, та потім все змінилося. Дас зробили канал, всі люди ходили через отець железнодорожний мост. Но здесь часто стояли состави, которые возили на Николаевскую ТЭС. уголь, все, вот это часто состав, потому что центральная железная дорога была занята. И при помощи механического цеха карандашной фабрики эти понтоны были сварены там. Начальник цеха, сейчас он уже покойный, Глушко, так, это он руководил всем, да, да, да и главный инженер карандашной фабрики, и карандашной фабрики материал, все бывший, и работа. Мостик был тогда в порядке, и перила были, и покрашен были, и все было нормально. Дорожка была хорошая, выложена плитами бетонными. Сейчас, конечно, плохо выходить мо на мостик с мостика, потому что если грязь не вылезешь. Тут-то сделали бетонные плиты, но их люди у нас такие хорошие растащили кирпичи. Остановилась работа карандашной фабрики, так и все мостик, за мостик там был на месте, а потом уже как-то предприниматели расширили чуть-чуть, он как-то им вроде бы мешал там, его сюда перенесли, Ну сюда перенесли, сделали конечно был хороший мостик, новый перила и подход был нормальный сделан. но ну, сейчас видите сами подход разворовали вот тут оплитки плитки все доски поворовали перила на металлолом поздавали и все. А правоохранительные органы не занимались вот этим никто, вопросом? Пока не, никто ничего не, не мы не, не знаем. Этот мост перенесен был в 2006 году. Он стоял немножко дальше, как раз по центру улицы Челябинской. И предприниматель Зубаш тогда его перенес. Он его отремонтировал, конечно, доски а позже, с 2006 года, мост этот не ремонтировался. И вот уже доски прошли в негодность, уже они очень износились, столько лет прошло. И мы, жители микрорайона Черевковского, все соседи, обратились к Чайке, к нашему председателю с просьбой, Анне Васильевне, чтобы она помогла нам этот мост немного отремонтировать. Спасибо, она откликнулась на нашу просьбу. Обратилась к Зинченко Леониду Григорьевичу. Он выделил людей для ремонта мостика, выделил материал, эти доски, и мост отремонтирован. Много обращались, кто ездит, кто ходит на электричку, кто ходит, открылись цеха новые. Все ходят через этот понтон. Хотелось бы, чтобы был вообще-то тут мостик хороший, настоящий. Но, наверное, мы не дождемся. Пасіба, хоч німношка, знаходяться люди, що підремонтували. Отже, завдяки турботі депутата міської ради міст підлатали новенькими дошками. Дірок, крізь які було видно водну гладь, жодної не залишилось. Жителі околиці оцінили такий широкий жест. Вони сповнені щирої вдячності. Люди кажуть, добрі справи завжди вертаються теплом, добром та успіхом. І нехай у теперішньому складному житті буде більше подібних прикладів для наслідування. Очень хорошо, конечно, что у нас есть такие хорошие люди, к которым можно обратиться, и они чем-то помогут. А люди, к сожалению, мы все разные. А мы только что видели мостик, на котором совсем нет перил. Это значит, человек посчитал, который вырезал те перила, посчитал, что его материальное положение улучшится настолько, что то, что неудобство людям, это будут мелочи. А здесь вот человек поремонтировал доску, хорошую положил, но невзирая на свои материальные затраты, он подумал, что хорошее дело откликнется и в других людях хорошим воспоминанием, хорошими словами. А, а также, может быть, действительно кого-то а, привлечет еще а, к добрым делам. Мостик этот очень необходим. Он необходим как воздух. Не только жители микрорайона пользуются, но и жители химика. Здесь у нас недалеко магазин хороший. Кто покупает трубу, кто покупает уголок, листы профиля, и сюда на поселок все везут. Поэтому мы, жители нашего микрорайона, обращаемся к предпринимателям. Уважаемые господа предприниматели, просим вас помочь нам немного сделать перила. Если вы патриоты города Славенска и если у вас болит душа за наш город, Пожалуйста, на добровольных началах выделите, выделите нам немного, здесь немного уголка и своих рабочих, чтобы можно было спуститься на этот мосточек, потому что идут холода, идут морозы, и он будет очень такой тяжелый для спуска, а так человек возьмется за перила и спустится. Поэтому я прошу от имени всех наших соседей и всех людей, кто пользуется, пожалуйста, помогите. Каждое доброе дело, как в пословице нашей. Подающая рука никогда не оскуднеет. И поэтому дела будут идти хорошо у предпринимателей. И люди будут каждый день, проходя по мостику, благодарны. Ну и если перила еще поставят, то мы туда еще прикрепим цветочки, шарики и покажем самый-самый красивый мостик. Может быть и раскрасим его еще в желто-синий цвет. Вот такой будет мостик, созданный добротой. Людей